какие другие органы. Это уже много. Ну, чтобы все выслушали. Нет, давайте сердце выслушаем. Потом по отдельности будет. Да тут другие. И другое уже. Ну да, Там вообще прям, другие. там прям много. Ну, Ну сначала надо сердце закончить. видео идет, давайте. Смотри. Не понимаю. Отлично. Да, поэтому. Как обычно. Такие тонкости не нужны. Надо, чтобы шум, дистрический, столический, все, раздвоение, все. Похоже. Это уже продвинуто. Это Да. кардиологи этим занимаются. Тонкости не надо знать. Кто нас как Дядя. Стеноз митрально-артериального или митрального. Это похоже на стеноз Митрального. Все, мы поняли. митральную клапу. Все слышали? Сейчас. Ну-ка, это тоже было. ну-ка, сделай как-то цорта заново. Ага. Здесь добавляется больше амплитуда, да? Это как нормально. Сейчас я Вы отправили, вы отправили. Вы отправили. Вы отправили. Меняем, меняем. WhatsApp не отправляет такой видео. YouTube, успокойся. Ссылка на YouTube скину. А что отличается? Забыли поменять, наверное. Вообще нет отличия. Даже по вот этой схеме. А, нет, есть.